Здравствуйте, меня зовут Валера, и сегодня я вам расскажу про новую программу новогодней фотозоны. И сегодня я нахожусь на фотозоне «Камин». Здесь присутствуют настоящие дрова. Я был в поджогах, но это школа, никогда так не делайте. Здесь есть множество разных веселых игрушек, подарки, даже носок есть, про Санту не забыли, понимаете, о чем я? Здесь есть множество свечей, гирлянды и прочие вещи. Ну, а с вами был Валера. С Новым годом, дорогие друзья! Это программа новогодней фотозоны. И всем пока!